Всем привет! Сегодня третий день, третий или четвертый, я уже сбилась со счета нашего ремонта. А вот у нас такой контейнер. И то, что вывезли из дома, в общем, то, что разбили, часть дома в этом контейнере. Вот кухня. Пошлите посмотрим, чем занимаются сегодня мужчины. У меня сегодня пока день на расслабоне. Как-то все болит. Ну, мужчины работают. This is Irina. This is my best partner. Hello. Irina, this is Dave. Okay, Nice to meet you. I'll introduce you to this guy. Oh, I know this guy. Oh, you know this guy? Please, come on in. 20 minutes later, he's here like, man, what the? Did you win the lottery or what? Oh, unbelievable. I know, man. Please, come on in. Yeah, sure.
Сегодня был 4-й рабочий день, день в ремонте. Что мы за сегодня сделали? Обзор по дому. Мужчины добили эту перегородку. Завтра будут ее демонтировать, укреплять, приводить в чувство. Разобрали кухню. Еще чуть-чуть оставили, потому что надо это готовить. Вот. Убрали паркет здесь. И в комнате для гостей. Плинтуса, паркет, гвозди. Убрали шкаф. Подготовили все к преображению этой комнаты. Также убрали нишу. Вот, нашли нашу сантехнику. С сантехникой в доме чуть-чуть есть проблемки. Будем разбираться. Ну и пойдемте посмотрим, что там внизу еще было. Вот наша комната внизу. Здесь убраны стены. Тоже сантехника, электрика. Сегодня приезжал электрик. Сказал, все very well. В общем, сделает все. У нас тут, в принципе, с ней проблем нет. Да, убирали полы. Ну и решили на сегодня закончить. Так что едем дальше. Следующий день будет завтра. Силы есть, энтузиазма чуть меньше. Но мы не останавливаемся. Продолжение следует. Всем мира и добра. До новых встреч.